Песики, смотрите далее на чижи. Интересно. Узнавай мир вокруг вместе с пчелкой Майей. Хочешь поиграть? Каждый день наполнен новыми событиями и интересными приключениями. Младший гонец Майя доставит ваши сообщения. Узнавай, веселись, встречай друзей. Это прекрасно! Не пропусти «Пчелка Майя» новые серии на чижи. Прямо сейчас, что я узнаю внутри вместе с мальчиками.